Шановні представники засобів масової інформації. Перше, що я хотів би розпочати, з того, що ви щойно бачили в парламентській залі, міліції не вдалося сфальшувати реальні факти, і ми показали реальне відео, на якому перше міліція захищала гопників. Друге, працівник міліції всередині бойової розвідувально-дозорної машини перебував постійно і проводив цю машину по всій території Києва. Третє. Міліція жодним чином не реагувала на побиття журналістів. І четверте, і саме страшне: міністр внутрішніх справ Захарченко свідомо дає неправдиві свідчення українському парламенту. Я вважаю, що після цього ми зараз три опозиційні фракції домовилися: ми беремо перерву, вимагаємо до парламенту, міністра внутрішніх справ, генерального прокурора і голову служби безпеки. Ми не отримали жодної інформації, і стало тільки зрозуміло, що це спланована акція під керівництвом президента у виконанні секретаря ради нацбезпеки Клюєва, Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України і всієї правоохоронної системи. Ми так це не спустимо. Коли б'ють людей, коли б'ють журналістів, і ми вимагаємо, щоб тут в стінах парламенту було реальне розслідування. Постанова про створення слідчої комісії вже знаходиться на столі у голови Верховної Ради України. Зараз е, до міста Києва приїхали наші активісти, по відношенню до яких працівники міліції в різних областях України здійснювали злочин, кого знімали з поїздів, кого викидали з автомобілів, кого не допускали до транспортних засобів. І я просив би, щоб кожен з тих, кого ми зараз за декілька годин встигли знайти і приїхав, щоб кожен розповів свою історію про те, як влада. блокувала митинг оппозиции и как милиция это покрывала. Лидия, с Вас, напевно, начнем, пожалуйста. Здравствуйте, меня зовут Лидия Сергеева, я из города Мариуполь, представляю объединенную оппозицию Батьківщина. 17.05 я направлялась на митинг мирный на поезде Мариуполь-Киев, 16.20 было отправление из Мариуполя. Еще до отправления начали из нашего вагона высаживать людей вообще под призрачными предлогами, абсолютно безосновательно. Ну, некоторые все-таки поехали дальше. По ходу поезда проходили линейная милиция в количестве трех человек с проводником и сверяли места, то есть называли именно те места, на которых были поскольку билеты именные, да, было понятно, кто ездит на каких местах. Сверили фамилии оппозиционеров, посмотрели, все ли в наличии, кто сейчас вот едет, сверили наши фамилии. Когда мы доехали до Волновахи, ко мне подошла та же самая линейная милиция, уточнила, точно ли я, точно ли я Сергеева. И далее подошли двое, двое, людей в черном, черные штаны, черные футболки. И тут же при милиции э, гражданка, пройдемте. На каком основании мы сейчас вот буквально вы выйдете и зайдете, возьмите с собой вещи. Я как законопослушный гражданин, э, да, если есть необходимость, я выйду. Когда я вышла в тамбур с вещами, с документами, оказалось, что поезд уже идет. Чтобы сохранить свое здоровье, я отказалась выходить. В общем-то, меня повернули спиной к открытой двери поезда, несмотря на то, что уже поезд шел, и вытолкнули просто в открытые двери на перрон. Сверху на меня упал этот человек, который вытолкнул. Далее мне оказали помощь, старшая по вокзалу вызвала скорую помощь, меня увезли в больницу. Написано заявление в милицию соответствующее о нанесении вот, травм. Чему, собственно, есть бумажные доказательства. В больнице написано, что в больнице зафиксировали, что травмы криминальные. Спасибо. Я Верігіна Ірина, голова Луганської обласної організації партії Батьківщина. Я хочу сказати, що на цій флешці зафіксовані всі випадки тиску на нашу делегацію. Сьогодні в Верховній Раді показали, як депутат від партії регіонів обласної ради Клінчаєв заважав нашій делегації приїхати до Києва за місяць до акції. Ми забронювали. Вагон поїзда. Але робітники міліції перескоджали нашій делегації, щоб ми могли приїхати до Києва. Всі факти у нас є. Часть делегації, яка не попала до нашого вагону, сіла на машини і поїхала до Києва. Проїхав кілометр, їх зупинили гаїшники і протримали 4 години. Відео у нас також є. Сказали, що. Взривчатка в цій машині знаходиться. Тобто я сьогодні слухала виступ міністра внутрішніх справ Захарченко і хочу сказати, що на кожного ативіста Луганської області був сильний тиск за неділю до нашої поїздки. Майже до кожного керівника районної партійної організації прийшла міліція. По 5, по 10 разів телефонували, питали, чи їдете ви до Києва, чи ні. Був тиск на батьків, був тиск на е, дітей. У одної нашої активістки матір забрали з інфарктом е, в лікарню після спілкування з міліцією. Ви знаєте, це не перший раз такого тиску, бо кожен раз, коли опозиція проводить такі акції, на нас тисне міліція. Але цей раз це був просто жах. Ви знаєте, не е, жаліли ні дітей. Не матерів, нікого, і ми просимо депутатів. ми ви вивагаємо від наших депутатів, щоб серйозно підняли це питання. Бо ви знаєте, що жити в такій країні в тоталітарній стає неможливо. Люди починають боятися, страх сковує, особливо у Луганській області. Тобто я хочу звернути увагу всіх журналістів на той тиск, який чинить міліція. стосовно до граждан Украины, порушуючи закон Украины про милицию и порушуючи Конституцию Украины. Добрый день. Я депутат Горловского городского совета, объединенная оппозиция Батюшимы. В этот день, 17 мая, я направлялся из города Донецка на акцию ⁇ «Вставай, Украина ⁇ На железнодорожной станции города Донецка при посадке вагон ко мне подошли неизвестные люди спортивного телосложения, спортивной одежде, 7 человек, которые, не представившись, потребовали пройти с ними, выйти с территории железнодорожного вокзала. Я, естественно, не подчинился. Они попытались насильно меня вывести с железнодорожного вокзала. Я достал мобильный телефон, попытался позвонить на 102. В итоге я увидел, как у меня из рук попытались выбить этот телефон. Тогда я достал свое удостоверение журналиста, змены майбутней газеты, Показал его этим э, неизвестным людям. Представился, что я журналист. Достал фотоаппарат и хотел снимать это э, преступление. В ответ я увидел то же самое. Из рук меня попытались выхватить фотоаппарат. И в приказном порядке запретили снимать их незаконные действия. Слава Богу, пассажиры, которые находились рядом, э, сообщили органам правопорядка. Подошли работники милиции, линейное дело милиции. Я достал свой билет как пассажир поезда Мариуполь-Донец, Мариуполь-Киев, и попросил работников милиции защитить меня как гражданина, который направляется в город Киев, и проводить вагон и посадить. В итоге эти неизвестные люди, семь человек, начали препятствовать работникам милиции. Вдумайтесь, выражаться в отношении работников милиции нецензурной бранью, хвататься за их неформенную одежду, сопротивля оказывать неповиновение работникам милиции. В это время один из нападавших схватил меня за шею и пытался душить. И вообще уму непостижимо. В итоге после после этого полковник, начальник линейного отдела милиции попросил у меня проездной документ, взял его в руки и потребовал пройти с ним в линейный отдел милиции, где я находился до, 23, до 23 часов. Тем самым не смог попасть на акцию «Вставая Украина». Как депутат оппозиционной партии, как журналист, который хотел в городе Горловке осветить все те события, которые вы наблюдали на экранах Верховной Ради. Вот она фотография этих людей. Я готов показать каждому из прессы выслать, может быть, кто-то опознает их. Более того, в процессе нами было установлено, что эти же люди принимали участие в фальсификациях на выборах в Верховную Раду. Эти же люди принимали участие в акциях, когда мы отстаивали Юлю Владимировну Тимошенко в Харькове под судом. Они мешали нам устанавливать звуковую аппаратуру. Они мешали проходить на избирательный участок членам избирательной комиссии. Это все звенья одной цепи. Здравствуйте, постараюсь не занимать долго вашего внимания. Меня зовут меня Владимир Жаски, я депутат Краматорского городского совета. Когда мы планировали поездку на акцию «Вставай, Украина», мы, узнав о том, что нет билетов, начали планировать поездку на микроавтобусах. На что люди, которые неоднократно оказывали нам э, э, транспортные услуги и на те же акции в Харькове, отказались, сославшись на то, что с ними уже проведены э, разговоры с сотрудниками внутренних органов. И они категорически отказались ехать. Зачем э, трое депутатов, я, Александр Толстогузов, депутат Краматорского городского совета и Олег Зантов, депутат Славянского городского совета, приняли решение, что ехать на одной из наших машин. На машине, в которой мы собирались ехать, Александра Толстогузова, в 2 часа дня воруют номер, госномер, прямо возле здания исполкома Краматорского. После того он отзвонился Олегу Зантову, и у того в 16.00 возле здания нотариуса помещения воруют также госномер. Зачем они мне отзвонились, я вынужден был спрятать машину до вечера. Но когда мы выезжали, только начали движение, в 21.15 работниками опять же, спецслужб, уже с уверенностью говорю, была инициирована дорожно-транспортная авария, в которой... Э, ну, просто не си, Моя машина совершенно практически не пострадала, но нужно было затянуть им время. За рулем этой машины ВАЗ-2107 находился гражданин Российской Федерации. При себе у него не было прав, при себе у него не было доверенности. Несмотря на это, вдруг ему ни с того ни с сего стало плохо. Работник ГАИ вызвал скорую помощь. В связи с этим э, оформление ДТП затягивалось. И э, мы жда, уже ждали работников следственного отдела, городского отдела милиции. А, а приехали они ближе к 12 часам ночи. До двух они оформляли ДТП. Но то, что произошло в 2 часа ночи, да, это когда они, работники ГАИ умышленно взяли и отпустили этого нарушителя. Без прав, без освидетельствования, что он трезв и что он не не, употреблял никаких наркотических веществ, взяли и отпустили. Не сопроводив эту машину эвакуатором на штрафстоянку, и она уехала, он уехал в непонятном направлении. После чего мы проследовали к штрафстоянке и убедились, что этой машины нету. Работник ГАИ истерически начал набирать водителя. Они, видно было, в момент оформления протокола, что они нормально знают друг друга, с просьбой, чтобы он приехал и поставил машину на штрафстоянку. То есть все эти видео, все материалы, материалы с видеорегистратора разместил на своей странице в Facebook. Далее мы поехали на свидетельствование. Тот человек, который недавно якобы было плохо, и у него был ушиб коленки, совершенно нормально себя чувствовал, совершенно уверенно прохаживался. После чего мы поехали в городской отдел милиции для, пояс... для давания Давайте пояснений. В... После всего этого нас отпустили, освободили в 5 часов утра. Представьте, с 21.15 до 5 часов утра нас промурыжили с этим ДТП. Поэтому такие, я не представляю, страна, в которой могут происходить еще такие вещи. Спасибо большое. Я дякую вам. Дякую за